Иногда думаю, блин, он же живой. Тепленький, мягенький, живалица. Что такие мысли? Это про Денчика кажу. Блин, собачка жива. Я не знаю, это хочется его обнять, пожмакать. Я не знаю, что такие мысли. Ай, жива собачка, он не маленький, тепленький. Шевелиться, шерсть на нем росте. <laughs> Живая игрушка. И ты что-то там соображаешь себе, что-то она там думает, что-то она там гавкает. Ой, не знаю, такие дурные мысли иногда. Какие мои маленькие собачки. <laughs> ну, как его не любить? Як к тебе нелюбитый, Дэнчик, уми. Иди ко мне, Нинька, трепеть, была команда. Шерсть на мені росте. Вот вучка вучка маленький имеет. Дэнчик, ты там почистить? чистый? И в ушкам они имеются как она есть это и воротничок Мопсячий. А сами люди собачки в мире манипулятор это у него сейчас линька. ну она у мопсов это круглогоди, круглогодично ну а сейчас просто такая более активная вот так. У мопсов линька кругло, годичная. Кто думает про мопсов, вы должны будете смириться с тем, что у вас э, ваша приправа для еды – это шерсть. И соплять они вот так. Ну, не все, денчик, я не знаю, не все мопсы вот так сильно сопят в жару. Ну, все, но ну, денчик как-то прям дуже что сейчас еще более-менее в более спокойном состоянии. Бачит косики шерсти.